Всем привет, ребята! Сегодня снова на канале Кристиан. Ну прикольно. Мы снимаем сейчас новое видео. Нет! Вот он сильно летел. Что-то там не так с этим там. Машина огромная. Машина. Я не знаю, очень хорошо машина. О, компьютер старый. Я хочу этот компьютер. Вот комп. Прикольно. О, тут много компов. Вот удачные. Только тут цвет мало. Листики. Я должен сломать это стекло. Это обязательно. Да, прикольно тут у нас. А это такой у нас маленький дом. Тут все такое огромное там внутри. Нет. Давайте. О. Приехали. Вот тут у нас машина. Ай, давай мы себе сломаем кости. Нет, ай, как-то больно. Нет, я грыжу. Ай, ай, что-то такое тут нехорошо. Фото сделаем. Давай, фото сделаем. Кто тут сфоткать надо? Фотку я хочу сделать. Да. А снова приехал. Вот я не возьму Крумса. Смотрите. О, какой красивый. Только тут это не очень хорошо. Да чё орёшь, блин? Да ёлки-палки. Has the vertical expansion been approved yet? Ничего себе, у него страшный голос. Вот это там что это? Смотрите. Давай поиграем в Backrooms. Это другое видео будет, только я сейчас в этой игре там есть покажи на Backrooms. Да, тут есть покажи на Backrooms. Написано. Приехали. Вот, тут что есть. Видите, у меня ничего нет на руке. Смотрите, там снова прочитайте Backrooms. Там тоже ничего нет. Да. Что тут у нас есть? Какая-то голова, покажи с Майнкрафта какая-то. Да, огромная дверь. И... Ого, ничего себе тут. Интересно. Привет! А вы дружелюбные? Нет. Эй, мне нужны много Backrooms. Это же Backrooms. Has the vertical expansion been approved yet? They're not getting to that. Has the vertical expansion been approved yet? Has the vertical expansion been approved yet? It has to wait. Okay. They're not getting to that. Get this. Эй, It has to wait. Okay. This takes precedence. Sorry. They're not getting to that until after the presentation. They're not getting to that. Sorry, getting to that. It has to wait. This takes precedence. It has to wait. Has the vertical expansion been approved yet? Sorry. Okay. It has to wait. They're not getting to that until after the Has the vertical presentation. expansion been approved yet? They're not getting to that until after the presentation. как парк аттракционов. Sorry. Has the vertical expansion been approved yet? Заряд. Okay. It has to wait. This takes precedence. Okay. It has to wait. This takes precedence. Ого! Нет!
Sorry, can They're not getting to that directed presentation. Делают. Sorry, on the camera? Okay. They're not getting to that until after the И очень presentation. хорошая вещь. Sorry, Stakes precedent. Это что Have the vertical показывает? expansion been approved yet? Okay, they're not getting to that until after the presentation. Что тебя тут? Okay. They're not getting to that until after the presentation. Космонавт желтый. Okay, camera. Покажи на желтый космонавт. Sorry, can you repeat? Эй, что ты меня топишь? Have the vertical expansion been approved yet? Эй, что вы хотите? Have Ну the vertical ты expansion что been approved yet? хочешь мне? Вот ты злой. Ты что смотришь, крутишься? Another camera. Sorry. Давай, не работай. Ты что злой? Это кто? Вот здесь руки. Ты толстый. Все, идем наверх. Надо найти лифт. Чтоб кто-то заорал. Сенчик, кашу хочешь с вами папой буду вместе тебе немножко. Вот мы идем наверх. Посмотрим. Нет, не можно. Эй. Вот приехали. Вот тут страшненько. Недобрый бассейн тут. Это как дома. Да нет, какой-то страшный бассейн. Когда мы закончим этот бэкграунд, потом закончим видео, потом другая серия будет, думаю. О, сломать даже есть. Ого. Вот страшно. А тут ничего нет. Блин, тут ничего нет. Просто крутится все. О, вот там дверь видно. Вдалеке. Смотрите, я покажу. Видите, там дверь. Я выбил эту дверь. Ну, получше, чем я видел. Такой пистолет точно взял. Смотрите, какой он длинный. Давай! О! А это как огнетушитель. Ладно. Тут даже эко есть. Да давай на всякий случай я соберу тут пистолет. Динамик. Эй! Страшно. Вот. Да что мне показать, что тут было? Ладно. Можно просто открывать дверь. Она не открывается. Это монстр будет злой. Как бабушка, когда надо. Надо что-то сильное у меня. Я боюсь тут. Ой, как мило-то. Я тебе тут это что? Куда засунул? Ой, блин, тут страшно. Блин, страшно. А тут будет монстр. Смотрите. Там монстр. Смотри на меня. Ха-ха, не утонешь. Ха-ха. Нет! Вот это я наорал. Я наорал вот это. Вот прикольно. Нет, он меня сейчас съест. Эй, не надо, пожалуйста, я что тебе сделал? Ну, надеюсь, он не там будет. Да блин, что он такой умный? Я тут не забуду. Давай! Ага, монстр. Не заберешь меня. Давай я что-то тут сильнее заберу.
Да ты... Да давай, блин, иди, иди. Какое же место есть? А-а-а! Эй, ты чё такой злой? Да блин, отцепись, блин. Злой, злюка. Ты куда улетел? Ха-ха! Ты чё хочешь, блин, здоровяк? Чёрный ты. Чернее, блин. Ты чё ещё хочешь? Ты пусть сальтухи сделай. Чернобыль тут летит. Чё ты такой странный? Да лети. Чё ты хочешь? Another camera. I need to get this. Что? Что пристает ко мне этот монстр? Нет, слава богу. Вот это так приятно! Да я умру. Приятно. А злые какие-то чубрики там из бэкрумса. Вот злые они. Вот что. Да что у меня есть тут? Блин, у меня тут ничего нет интересного. Блин, я не могу ничего защититься. А, вот. Слышно, как они орут. Вот орут они. Ладно, нормально такая. Битва начинается. Ха-ха. Эй, летите! Нет! Блин, нет, вот. Длинные руки, блин. Ой. Чернобыль, блин. Чё ты чёрный такой? Вот Чернобыль, блин, черныш. Это он серыш, чернобыль. Так, отцепись. Кто тебе сказал, что надо ко мне идти? Я вам не учился. И вот ты пришел. Ты что хочешь? Нет, ты же разберись сегодня. Муж. Да что ты хочешь? Нормально тебе? Давай, улетей. Все, улетел. Ну все, всем пока. Пока, ребята.